Բարև ձեզ, բարեկամներ, ես կրկին ողջունում եմ մեր բոլոր հեռուստադիտողներին։ Դե դուք գիտեք, որ արդեն բաց TV եթերում իր մշտական տեղը գտավ նաև ևս մեկ հեղինակային ծրագիր։ 20 տարի առաջ այսօրը։ Դեռ 20 տարի առաջ այն կրում էր միայն «Օրը» ծրագիրը անունը։ Եվ այսօր մեզ հյուրընկալվել էր շատ հետաքրքիր մի անձնավորություն, այն տարիների ռուսական հեռուստաեթերի նորաստեղ, նորածին աստղերից մեկը, ով այսօր արդեն Ռուսաստանի Դաշնության հեռուստաակադեմիայի, եվրոպական, եվրասիական ավելի շուտ հեռուստաակադեմիաների պատմավոր ակադեմիկոս է, ով նաև հեռուստատեսության և ռադիոյի հայկական ակադեմիայի պատմավոր ակադեմիկոս է այսօր արդեն Անդրեյ Մալախովը։ Նա 20 տարի առաջ ուղիղ այսօրը մեր ծրագրի հյուրն էր։ Անդրեյը Երևան էր եկել մի շատ կարևոր առաքինությամբ։ Նա պետք է լուսաբաներ այն տարիներին մեծ աղմուկ հանած Արմենիկումը։ Ես հաճույքով Անդրեյին հրավերեցի «Օրը» ծրագրի տաղավար, և քիչ հետո դուք կտեսնեք մեր զրույցը Անդրեյ Մալախովի հետ ուղիղ 20 տարի առաջ տեսագրված։ Դիտենք այն, որից հետո կրկին կվերադառնանք տաղավար, և ես կշարունակեմ խոսքս։ Վերջին շրջանում մեզ մոտ սկսել են ավելի հաճախակի խոսել 20-րդ դարի չարիքի, սպիտ կոչվող հիվանդության մասին, և այս ֆոնի վրա առանձնանում է մեր հանրապետության բժիշկ մասնագետների կողմից ստեղծված Արմենիկում դեղամիջոցը, որի մասին խոսում են աշխարհի գրեթե բոլոր երկրներում։ Դիտենք մեր թղթակիցների պատրաստած ռեպորտաժը։ Վերջերս Զորի Բալայանի ՕՐՏ հեռուստաընկերության Տելե Ուտրա ծրագրին տված հարցազրույցի ժամանակ հարց է բարձրացվել այն մասին, որ Մոսկվայի միջազգային բժշկական կենտրոնի տնօրեն Թիմոթի Ջիմ Միդը տարակուսանք է հայտնել Արմենիկումի իսկության վերաբերյալ, ելնելով այս հանգամանքից վերջինս հրավիրվեց Հայաստան։ Այսօր Երևան ժամանեցին վերահիշալ կենտրոնի մի խումբ առաջատար մասնագետներ Թիմոթի Ջիմ Միդի գլխավորությամբ։ Միջազգային հնչեղություն ստացած Արմենիկումի խառնաշփոթը առիթ տվեց նաև ՕՐՏ հեռուստաընկերության մեկնաբան Անդրեյ Մալախովին ընդգրկվելու պատվիրակության կազմում։ Հյուրերը այցելեցին Մարիա քաղաքի հիվանդանոցներից մեկը, որտեղ մեկնելու և նկարահանումներ կատարելու բացառիկ հնարավորություն էին ստացել Արմենիա և ՕՐՏ հեռուստաընկերությունների թղթակիցները։ Մինչ հիմնավոր հետազոտություններին անցնելը, մասնագետները փորձեցին ծանոթանալ հիվանդանոցում գտնվող հիվանդների ընդհանուր առողջական վիճակին։ Մասնավորապես հետաքրքրվեցին ազգությամբ ռուս Նիկոլայ Կոլեսնիկովի առողջությամբ, որն արդեն 5-րդ օրն է, ինչ բուժման կուրս է անցկացնում։ Հարցադրումներից պարզվեց, որ Կոլեսնիկովի հիվանդության առաջին ախտանշանները ի հայտ են բերվել անցյալ տարվա սեպտեմբերին Պադոլսկի կլինիկաներից մեկում, ուր նա բուժվում էր տուբերկուլոզից։ Չնայած բուժման ընթացքում ի հայտ են եկել կողմնակի երևույթներ, ջերմության բարձրացում, սրտխառնոց, այդուհանդերձ հիվանդի հավաստմամբ առայժմ նրա ինքնազգացողությունը բավարար է։ Անշուշտ սպիդի դեմ բուժման նորարարությունը ոչ միայն հույսի աղբյուր կդառնա բազմահազար հիվանդների առողջության համար, այլև մեր հանրապետության տնտեսության զարգացման հիմք կհանդիսանա։ Իրոք, հետաքրքիր թեմա շոշափվեց մեր ծրագրում, և կարծում եմ, որ առաջիկայում մենք բազմիցս պետք է անդրադառնանք այս թեմային, քանի որ ինքներդ էլ արդեն հասկանում եք, որ հետաքրքրությունը դեղամիջոցի հանդեպ, Արմենիկումի հանդեպ այնքան է մեծացել, որ արդեն աշխարհի ամենահեռավոր անկյուններից սկսել են զանգահարել, հետաքրքրվել, երբ կարող են գալ։ Իսկ դուք արդեն կրահեցիք, որ այսօր մեր ծրագրի հյուրն է ռուսական ՕՐՏ հեռուստաընկերության բարի առավոտ ծրագրի հանրաճանաչ վարողներից մեկը Անդրեյ Մալախովը։ Добрый вечер, Андрей. Обычно вы начинаете со слов «доброе утро», но вы сегодня находитесь в передаче, которая обычно завершает очередной день нашей жизни. Так что добро пожаловать на нашу передачу, добро пожаловать в телекомпанию «Армения». Добрый вечер, с наступающим добрым утром. Здравствуйте, я рад вас всех вас видеть. Здравствуйте. Да. Ну, как ни странно, Андрей, съездили очень много, побывали в многих стран, но в Армении, оказывается, первый раз. Первый. Это мой второй день в Армении, представляете? И впечатления какие? Ну, впечатления, когда я летел в самолете, дама, которая сидела рядом со мной, это была жена вашего представителя Конституционного суда, она сказала мне: «Вы так тепло одеты, в Армении 18 градусов тепла, вы должны взять шорты и майки». И сегодня пошел снег. Я так понимаю, что это специально приготовили к моему визиту. Yeah.
Андрей, а как получилось, что вы стали монополистом по части первичной информации, связанной с Армеником? Ну, вы знаете, вся вина на самом деле лежит не на мне, а на нашем главном режиссере программы «Доброе утро» Арутюне Джинаняне. Он ваш соотечественник, и он знал всех людей, кому нужно позвонить, с кем нужно переговорить здесь в Ереване. И когда они услышали, что информацией заинтересовался Андрей Малахов, они сказали, что ну, раз Андрей Малахов заинтересован, мы будем давать информацию только любимой программе «Доброе утро». Так что видите, как хорошо иногда, что программу любят и смотришь, что готовы давать. И вот Зори Балаян в течение двух недель давал эксклюзивные интервью нашей передачи. Вот, и ну, так получилось, что, как вы видели, вот последнее его интервью, там выступил американский доктор Тимоти Мид. Он достаточно скептически отнесся к исследованиям армянских ученых. И там был вопрос, согласны ли вы приехать в Армению. И он сказал «да». И, безусловно, что сразу, сходу. Прямо нас через 5 часов после программы поступил звонок и сказали, ну, раз все готовы, то пусть будет создана интернациональная бригада врачей. И они приезжают в Армению. И так вот в Ереване приземлились как раз врачи, и все это проходит под эгидой ОРТ программы «Доброе утро». И так получилось, что у меня разнообразный, широкий круг интересов, скажем так, и я начал ходить заниматься катанием на лошадях. И там, значит, в секции катания на лошадях я познакомился с этим американским доктором, который когда-то видел выступление нашего доктора Покровского в студии, который рассказывал давно, значит, еще о борьбе со СПИДом в России. И господин Мид сказал мне, что у него есть свой взгляд на вещи, потому что он занимается этой проблемой. Он был в Женеве, представлял, значит, доклад перед людьми, значит, со всего мира о ситуации в России. И он увидел выступление Балаяна и позвонил мне и сказал, типа, говорит, я видел выступление этого доктора, но, знаешь, мне кажется, что где вообще фамилии людей, кто вылечился, что это такое, как бы, все говорят, да. Лекарств нужно как бы видеть тесты, фамилии ученых, ничего этого нет. И я говорю, ну если ты такой умный, говорю ему, в перерывах между катанием на лошади, говорю, вот ты тогда и выступи, и скажи это открыто и смело. И вот он выступил, вот он. Он сейчас тоже за столом. Андрей, у нас, конечно, и в прямом эфире есть и телефонные звонки. Я не знаю, вот сейчас меня говорят, что есть, да, звонок? Алло, здравствуйте. Алло. Алло. А, да-да. Барев здесь, пан Огусян. Барев здесь. Ес, узумем им харце сугэл дзэз ев дзэр хуйдин. Ете карели русарин? Айо. Пожалуйста. Пожалуйста. Мы вас слушаем. Ида, он, ван... А, ну ничего, это не главное. Телезритель говорит, ничего, что я на русском не очень-то хорошо. Лавим. Лавим. Короткий танц. Я хочу сказать, что этот вашу программу смотрю очень. И очень мне нравится вообще российское телевидение. И вообще-то хочу поздравить ваш этот приезд в нашу республику. Спасибо, спасибо. Вы знаете, я работаю с Роксаной Бабаян у нас на программе. Она когда узнала, сказала, ой, всем передай привет в Ереване. Так что вам еще привет от Роксаны Бабаян. Я хочу еще раз сказать вам, что наша этот Армения, эта студия, он недавно открылся. Я его смотрю с первого дня. Вашу программу я тоже люблю. Как-то рано стою, смотрю. Но в первую очередь этот, я смотрю Армению, потом вашу. Хорошо. Спасибо. Ну, правильно, так и должно быть. Вы должны смотреть все лучшее, что спасибо. Есть здесь, а лучшее это здесь. Андрей, вот я хочу еще один вопрос задать по поводу. Вот вы сказали, что первый раз в Армении, уже второй день в Ереване. У вас, наверное, была возможность познакомиться ближе и с людьми, с врачами, с учеными армянскими, которые работают над этим препаратом. Ну, если так откровенно, честно, какие впечатления первые? Ну, у меня даже, скорее всего, такие журналистские впечатления, потому что я не отношусь ни к категории медиков, ни к категории ученых, потому что это совершенно специфические это группы людей, которым нужно. Знаете, я могу сказать, что я видел больных и разговаривал с больными. Все отмечают улучшенное состояние, как они говорят, бодрость и свежесть.
И это после только одного... А с Николаем Колесниковым встречались? Да, я брал интервью у Николая Колесникова. Он рассказывал мне, он сказал, что такого теплого приема... Я спросил место на земле, где он был счастлив. Он сказал, что это Ереван, потому что такого теплого приема не было нигде. То есть, что все ему звонят, у него там стоят цветы на столе, фрукты, значит, ему носят. Все переживают за него. Все переживают за него. Он чувствует себя лучше. У мамы вчера у его был день рождения. Значит, она сказала, что лучший подарок – это здоровье сына. И, ну, то есть, видно, что вот этот парень, он как бы возродился к жизни, у него появился интерес. И, кстати, вот армянские больные, они, правда, боятся быть в кадре, но они разговаривали вот так в частной беседе, и они все говорят о том, что когда вот они просыпались раньше, и у них не было никакой надежды, у них была депрессия, они не хотели жить, они никому не говорят, ни родным, ни близким, потому что они боятся, что это станет как бы достоянием общественности, и люди будут к ним плохо относиться. А сейчас у них появилась надежда. Они говорят, что мы хотим жить, у нас появились планы. То есть, конечно, вот это самое главное. Радует это факт. Андрей, у нас уже говорят, что очередной телефонный звонок в эфире. Алло, мы вас слушаем. Алло. Да-да. Добрый вечер, господин Малахов. Добрый вечер. В первую очередь, хотел бы снова вам выразить признательность за то, что вы приехали в нашу страну. Кстати, также выразить... наше отношение к вам, то, что ваша программа «Доброе утро» и вы, в общем-то, можно считать лучом света в темном царстве, так сказать. Спасибо. Да, среди серости, которая сейчас, в общем-то, преобладает на наших экранах, это очень и очень важная вещь. Спасибо большое. Скажите, пожалуйста, а вы сейчас участвуете на нашем интерактивном вот опросе, и за кого вы голосуете? Мы? Да-да-да, вы лично. Мы не голосуем ни за кого. Не голосите. А можно представиться нашим телезрителям и нашему гостю тоже? С кем мы говорим? Арсен Аракелян. Да. Университет. Очень приятно. Вы знаете, я как про второй день, но уже выучил еще одну фразу из Астеруминг. Спасибо вам большое, потому что действительно вот та энергетика, то тепло. Ну, Андрей, после этой фразы я думаю, что должен вам задать вопрос снова. Из Астерумен. Андрей, ты всегда разговариваешь слишком быстро, в таком своеобразном темпе. Что для тебя означает этот темп? Стиль, привычка или, может, модная рекламная скорость? Нет, это... Вот у тебя вопрос, а ты что? Да. Нет, все дело в том, что, понимаете, вы приглашаете одного гостя. В нашей программе это 3 часа. Мы должны пригласить большое количество гостей. И так как мы приглашаем гостей, и мне кажется, что они такие интересные люди, что они должны больше успеть сказать. И я готов пожертвовать всем, своим имиджем, своим отношением к тому, что... Мне кажется, что вот если мы приглашаем там какую-нибудь известную певицу, там актера популярного, режиссера, артиста, ну, политического деятеля, они должны больше выступать. А у нас все достаточно коммерциализировано. У вас вот... вы красиво... У вас есть Катайка, и все пьют, и все спокойно. А у нас там Метео ТВ рекламная пауза, реклама, спонсор. У нас все разбито, и поэтому на бедного гостя остается просто... Андрей, ну я думаю, что ты себя не чувствуешь в качестве гостя, ты у себя дома? Нет, нет, я пришел и сразу почувствовал себя в домашней атмосфере, действительно. У вас, правда, нет дивана, но могу сказать, что это ничуть не хуже. У вас очень замечательно по-домашнему. Когда у нас появятся вот такие же возможности, как и у РТ, такие большие деньги появятся, мы купим не только диван, но... Ну, если я вам скажу, что последний раз на зарплату платили в ноябре месяце, вы не поверите, но это факт. Андрей, я прошу не жаловаться, потому что обычно нам звонят, жалуются. Вот мне говорят, что еще один телефонный звонок в эфире. Алло, мы вас слушаем. Алло, добрый вечер. Добрый вечер. Вас приветствует Нара. Ага. Значит, я работник парламента. Ага. И хочу выразить свое восхищение господином Малаховым, ага, его творческой группой «Доброе утро». У меня «Доброе утро» начинается с вас, и день заканчивается, соответственно, с ОРТ. Ага. И хочу пожелать вам творческих успехов. Ага. Здесь смотрят вас, любят, восхищаются вами, вашими интересными передачами. И хочу поприветствовать нашу соотечественницу Роксану Бабаян. Передайте ей, что очень вкусные у нее рецепты. Ага. Мы здесь пробуем готовить. Ага. И спасибо огромное за ваш приезд.
Спасибо, спасибо за теплые слова. Я уверен, что снег — это не вы сегодня, конечно, высыпали. Это просто такая случайность. Тепло ваших сердец компенсирует любую непогоду. Но я увидел сегодня Арарат, тем не менее. Там на несколько секунд он появился наконец. Я тебе скажу, повезло, что в такую погоду видеть Арарат — это одно и то же, что поехать в Рим и встретиться с папой римским. Ты знаешь, Андрей, телевидение развивается, и вчерашнее телевидение резко отличается от сегодняшнего. Сегодняшнее телевидение, конечно, будет резко отличаться и от завтрашнего. Вот каким ты себя представляешь завтрашнее телевидение? Ну вот я думаю, что, конечно, роль телевидения на сегодняшний день, может быть, в нашей сложной жизни, больше развлекать людей. То есть через развлечение давать им какую-то вот серьезную информацию. Поэтому я считаю, что даже когда мы приглашаем или делаем упор больше на лично там, в моих передачах, на актеров или на шоу-бизнес, скажем так, все равно серьезные темы должны быть. Потому что даже серьезная тема, она может быть сделана актуально и так, что люди заинтересуются ей. Потому что, например, я считаю, что многие, кто даже не слышал про Арменикум, посмотрев наши репортажи и включившись там в наши утренние дискуссии, они заинтересуются этим. Потому что уже сегодня, вот, например, там доктор из Санкт-Петербурга, она приехала сюда, она рассказывает, что у нее были очень много звонков от людей, которые услышали об этом чуде и готовы приехать в Армению и участвовать в тестировании. То есть вот я считаю, что будущее телевидения — это развлекать, но и учить и людей. Андрей, каждый раз, когда я выхожу в прямой эфир, это для меня прежде всего волнение. Ага. Ты, конечно, профессионал, но все-таки для тебя тоже это дрожь в руках, сердцебиение или как? Ну, я не могу сказать, что я не волнуюсь, потому что я считаю, что те люди, кто не волнуется, они могут уже пойти на пенсию и отдохнуть. Волнение должно быть, это внутреннее какое-то ощущение. И я считаю, что даже люди, кто вот я очень часто спрашиваю людей, о чем они думали, когда они ехали на программу. Потому что ведь даже когда они едут уже в машине на передачу, они уже мысленно готовятся к встрече с людьми, с телезрителями, правильно? И они уже как бы волнуются в преддверии этого. Поэтому я считаю, что волнение – это обязательный элемент. А ты волновался, когда ехал к нам? Да, конечно, потому что мне сказали, что один ведущий Гамлет, другая Офелия, я, значит, как бы я все расспросил. Да-да, и тем более очень красивый город, когда к вам поднимаешься сюда на гору, очень красивый город подсвеченный. Какое-то вот есть спокойствие здесь, я могу сказать. Что Андрей, наш интерактивный опрос продолжается, но прежде чем посмотрим на это, мы сначала послушаем еще одного телезрителя. Хорошо. Алло, звонок в эфире. Алло, алло. Алло. Да-да. Добрый вечер. Добрый вечер. Мы хотим от нашей семьи, Андрею, дорогому Андрею, передать большой привет, потому что наше утро начинается с вас, а наши предки говорят, у кого увидел лицо, тем пойдет такой удачный или неудачный. Теперь, если передачу ведете вы, мы всегда надеемся, что наш день начнется, будет удачным. Спасибо вам большое. Если можно, представьтесь нашим телезрителям. Алло. Можно? Алло. Представьтесь нашим телезрителям. Кто вы? Извините по профессии. Акопян, Гриша Акопян. Спасибо. Спасибо. Вы знаете, попытаюсь не обмануть ваших надежд и... Да, вот как вас любят в Армении. И сделать так, чтобы все дни были у вас солнечными. Очередной звонок в эфире. Алло, мы вас слушаем. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Господин Андрей, один вопрос. Значит, меня зовут Михаил, я представитель американской компании, грузоперевозочной компании в Армении. Меня интересует, вот представьте на минуту, что Арменикум – это реальность, насколько мы все верим в это. И какова, по-вашему, насколько вот вы представляете экономику развития этого лекарства в экономику нашей страны? То есть насколько оно повлияет на нашу экономику и как будет лечение происходить в стране или вне страны? Ну, и как вы сами представляете все эти вопросы? Спасибо. Да, это серьезный вопрос, и я сегодня разговаривал с людьми, кто связан с разработкой и этого лекарства.
Вы знаете, они сказали мне удивительную вещь, потому что я тоже их спросил о том, что вот в некоторых газетах пишут о том, что Арменикум должен решить экономическую проблему Армении, это большие деньги. Они сказали, вы знаете, о чем мы думаем сегодня на самом деле, это здоровье людей. Они говорят, представьте, что каждую секунду в мире умирает кто-то от этой болезни, и каждую секунду кто-то заражается этим. И они говорят, у нас, то есть я вдруг впервые вот подумал о том, что это тоже мысли современного молодого человека, как бы все поставить на финансовую основу. А здесь такие уже взрослые люди, которые, ну, которые, может быть, безусловно, им тоже нужно решить какие-то финансовые проблемы. Но по их глазам я вдруг понял, что они меня не обманывают. То есть вот, это было столь искренне сказано, что вот даже это так тронуло меня. Вот они говорят, что нам нужно как бы быстрее запатентовать это, быстрее решить, помогает это или нет, чтобы начать помогать людям. Они говорят, мы хотим это сделать так, чтобы это стало доступно, ну, как аспирин, в том плане, что там, наверное, другой способ лечения, но тем не менее. Чтобы каждый, потому что на сегодняшний день лечение больного СПИДом в месяц стоит $2000. То есть этот курс разных таблеток, и позволить, как вы понимаете, его могут только избранные люди. Вот. А Арменикум, вероятно, решит проблему стоимости этого и сделает это более доступным. Андрей. Ну, нам говорят, что еще один телефонный звонок в эфире. Алло! Алло. Да-да. Здравствуйте. Добрый вечер. Уважаемый Андрей, позвольте вас поприветствовать в нашей столице и поблагодарить за вашу прекрасную передачу и за то, что вы ее с такой любовью и с таким блеском ведете. Спасибо вам большое. Спасибо. И хотелось бы, очень рада, что будет такая совместная утренняя передача вместе с телекомпанией Армении. Хотелось бы узнать, как часто вы будете ее проводить вместе? Ну, я думаю, что давайте сначала узнаем, когда она выходит. Мне все, наверное, после эфира здесь расскажут, когда у вас первый выпуск, когда мы сможем приехать. Я думаю, что у нас удовольствие. У нас действительно очень... есть такой молодежный блок в программе. Такие молодые ребята работают. Вот Гамли знает у нас корреспондентку Жанну Булгакову. Они очень легки на подъем. То есть вот вы скажите им, что им нужно вылететь там в 4 часа вечера утром, что им нужно вылететь в 4 часа вечера в Ереван, они поднимутся, прилетят и сделают здесь... Мы действительно можем сделать замечательные акции, мы можем пригласить сюда Роксану, ваших артистов найти. Ведь масса же тем интересных вообще из Армении можем сделать. Поэтому я думаю, что у нас все должно, все у нас получится. Лишь бы даже снег нам не помешает. Андрей, говорят, что звонки вот все время в эфире. Давайте еще одного телезрителя послушаем. Алло. Алло. Да-да. Здрасте. Добрый вечер. Сергей, пожалуйста. Сергей, вот один из ваших передач, слышно? Да-да-да. Андрей, обращайтесь к Андрею. Такой разговор насчет заключенных. Ага. А там, по-моему, есть больные или не больные вот насчет СПИДа? Их будут распространять все это, которое вот в Армении делают? Вы знаете, мы тоже разговаривали, что, по-моему, вот есть больные в тюрьмах, но они в отдельных камерах, то есть находятся, поэтому, чтобы оградить это распространение. И, по-моему, намечается. Вы знаете, конкретно я не могу ответить на этот вопрос, потому что... Конкретно я не занимался этой темой, но вот слышал в разговоре, что это обсуждалось. Я хочу сказать, вы знаете, в Москве есть замечательная такая маленький такой киоск армянский, там всегда можно купить лаваш и мацу, вот такое молоко. Мацуни. Очень вкусно, особенно если с песком сделать, это просто фантастика. Так что, когда я мимо прохожу, я всегда покупаю. Вот. А сегодня я был на еще, значит, проездом и проезжаем, я говорю, я не должен уехать в Москву без зелени, нужно как бы, зелень же сейчас как бы трава. И, значит, я по пути еще купил большой пакет зелени. Так что из Армении увожу не только тепло сердец, но и свежую зелень. То есть впечатления самые наилучшие, да? Впечатления самые, что ни на есть, наилучшие. То есть я, конечно, раз, когда... я больше, если бы у меня было больше времени, я бы уделил культурной программе. То есть, конечно, на музей я бы не выделил 14 минут, а на зал старья нам ровно 2. Вот. Поэтому, но я надеюсь, что я еще вернусь, потому что... Так тепло нас здесь принимают, что... Как у Высоцкого поет, я, конечно, вернусь, не пройдет и полгода. Я думаю, что да. Андрей, конечно, хотелось бы много вопросов задать. Мы и так
сидим в эфире неплохо. Знаете, такой был анекдот старый. Говорит, ребята, как сидите один? Говорит, спасибо, говорит, лучше, чем в 37-м. Ну, мы точно сейчас сидим лучше, чем в 37-м сидели. И вот телезрители, конечно, которые смотрят нашу передачу, они на меня точно обидятся, если я скажу, что вот пришло время попрощаться. Но вы сами понимаете, это эфир, притом живой прямой эфир. И... Да, завтра у нас еще утром будет включение в программу «Доброе утро». Там Катя, Саша Стриженова, значит, я им должен рассказать о том, что мы здесь делаем. Я должен так отчитываться. Завтра они с вами еще раз встретятся. Да, завтра. На телекомпании. На телекомпании ОРТ, да. Так что вот, я хочу от имени наших телезрителей поблагодарить. Если нет звонков, тогда сказать вам огромное спасибо, потому что действительно сегодня у нас был такой приятный телевизионный вечер. Встреча спасибо. С нашим товарищем, другом, коллегами. В общем, вечер, который, Лола, я думаю, что долго останется и в памяти наших телезрителей. Спасибо просто за такой прилив сил. Просто я знаю, что сейчас я вернусь. У нас по вторникам проходят летучки. Мне сейчас оставят там список критических замечаний, которые были сделаны по поводу наших программ. Вот. Ну, спасибо, честно, за теплые слова. Я думаю, что мы уже договорились, что у нашего сотрудничества. Да, я думаю, мы сейчас обсудим это все, безусловно. Так что еще раз спасибо за то, что участвовали в нашей передаче. Думаю, что очередная встреча уже не за горами. Да, спасибо, Андрей. Спасибо. Приятных сновидений и до встречи. Добрым утром. Սիրելի բարեկամներ, դիտեցիք դուք 20 տարի առաջ այսօրը տեսագրված մի հաղորդում, ուր, ինչպես ասեցի, մեզ հյուրընկալվել էր ռուսական հեռուստաեթերի ներկայիս հանրահայտ աստղերից մեկը, հեռուստատեսության և ռադիոյի Հայաստանյան ակադեմիայի պատվավոր ակադեմիկոս, Ռուսաստանի Դաշնության Եվրասիական հեռուստաակադեմիաների ակադեմիկոս Անդրեյ Մալախովը։ Դուք իհարկե լավ ճանաչում եք նրան, գիտեք այն հաղորդումները, որ նա վարում էր նա ՈՐՏ հեռուստաընկերությունում, այսօր էլ Ռուսիա հեռուստալիքով։ Անդրեյ, իհարկե, շատ հետաքրքիր մեզ բաներ պատմեց իր անցած լրագրողական կյանքից, բայց ես պիտի ասեմ, որ հատկապես Արմենիկումի հետ կապված հարցերը շատ կարևոր էին։ Նա նկարահանեց հարցազրույց նաև այն տարիների Երևանում բուժվող Նիկոլայ Կալեսնիկովի հետ, իդեպ Արմենիկումը իրոք մի հրաշալի կառույց էր, որը ցավոք այսօր նախկին ռեժիմի պարագլուխներից մեկի երրորդ նախագահի թեթև ձեռքով փաստորեն փոշիացվեց։ Եվ ես ձեզ պիտի ասեմ, որ ժամանակն է, որ նոր իշխանությունները լրջորեն մտածեն Արմենիկումի մասին, որտեղ այն կարող է իրոք մեզ շատ բան տալ։ Մի խոսքով հիշում ենք անցյալը, նայում ներկային, հավատով նաև ապագային։ Այսօր այսքանը, տտեսություն։